coming from. Ну привет, ВК-фест! Сейчас мы будем веселиться, будем петь, хохотать, да безудержно плясать. Отбросьте печали, забудьте невзгоды, с нами веселье и силы природы. Ядрёно, задорно, всем будет нам, с любовью для вас, нейромонах Феофан. Буду хоть один совсем в лесу, грусть кручину в клочья разнесу. Люблю я, ежели нужно скрасить смурные дни, землю по трам люто ногами вбивать пни. Совсем в лесу грусть кручину клочья разнесу. Ежели нужно скрасить смурные дни, землю подрам люто кулаками вбивать пни. Ох, ну новая песенка была. О, косолапый пожаловал. Косолапый, ты что там Даниловы бубенцы трогаешь? Иди лучше попоем. С
Знаю много я разных тайн, слушай и на ус мотай, в мудрости сигану глубину, да поведаю вам одну. В берлогах сущности людской обитает медведь озорной, когда вдоль тыдрен сполна подымает его вверх волна. Руки и ноги станут ловки, сил уж когда прыть велики. Помимо прочего всего, дело тянет петь его. Да бы лепо было бы вам разодориться на том напрям, волю дать да и не робеть. А теперь поет медведь. А вы поддержите Косолапову! Давай еще косолапый попоем. Теперь еще ведаешь и ты, знания дюжсы и просты. А коли не понял ты ничего, послушай раз еще всего. Внутри тебя хочет звонко петь, да плясать озорной медведь. Когда вдоль будешь ты ядрен, рассыпаться будет он. Руки и ноги станут ловки, сил уж когда прыть велики. Помимо прочего всего, дело потянет петь его. Да бы лепо было бы вам, но задориться надо бы прям. Волю дать да и не робеть. А теперь поет медведь! Ну что, ну поддержите Косолапова-то! А ну-ка загадку отгадайте. Вот сейчас лето у нас. Летом в лесу тепло. А каково в лесу зимою? Холодно, все ведь знаете. А почему? Все просто. А на Руси зима очень лютая, а в моем лесу так и подавно. Лах, Клатун! Воду с родника я в ведре несу, и висит сосулька да на моем носу. А дабы мне совсем уж не околеть, я весело пляшу да начинаю петь, что холодно в лесу. Копаю по драмам поясню, холодно в лесу. Поплашу по драмам поясню, холодно в лесу. Копаю по драмам поясню, холодно в лесу. Поплашу по драмам поясню. Согреваюсь я, пою и пляшу. И домой в тепло, скорее спешу. А как придет нужда, я выйду на мороз. Песню я тогда да затяну и в пляж, что холодно в лесу. Попою по
здравом поясу, в холодном лесу. Кто нашу здравом поясу, в холодном лесу. С тобою здравом поясу, в холодном лесу. Кто нашу здравом поясу, в холодном лесу. Я чую легкий ветерок, прошелся робко по ногам. Эх, разгуляйся, вечерок, айда на пляж, мурага! Слух пронесся по городам и весям, по лесам да по полям, их по миру феофан созывает всех вместе. Эх, собраться, дабы быть словно пиру, люд честной, да всегда животина, собирает кульки на котомке, вот так сход будет лепо каротин, что запомнят навеки потомки на поляне лесной, что у речки собралось со всех, вот так диво, кто пешком, кто приехал на печке. Та запели дюжи славно, красиво гнутся сосны, гнутся ели. Мы со всей души запели. Разгуляйся вечером, дует легкий ветерок. Ай, дует легкий ветерок. Девушки рукава нога, на поляшемся ночи у нога. Пляшет Мишка косолапый, машет он довольный лапой. Добрый молодец ядреный, пляшет словно заведенный. Красноелица девица, резво как ёлок кружится, любо-дорого глядеть. Эх, как давай все дружно петь. Гнутся сосны, гнутся ели, мы со всей души запели. Вечерок, дует легкий ветерок. Ой, дует легкий ветерок. Силушки рукава нога, на поляшемся ночи ураган. Разгулялся вечерок, в этом Феофан помог. Ну, знаете, бывает такое состояние, когда вроде как надо что-то делать, очень прям надо, но охота в пляс. И как-то, когда выбираешь между первым и вторым, как-то останавливается на втором. Чего говоришь?
Телефон потерял, говоришь? Где-то телефон потерял, люд честной. Ежели найдете под ногами где-то телефон, вот, вот он стоит здесь, владелец его. Притоптали ежели... телефон. Ну да. Но надеюсь, еще пока не без это самое. Так вот, о чем я, значит, говорю-то? Ситуация-то бывает какая? Вроде надо что-то делать, а вроде в пляс охота. Ну вот оно как, вот у меня лично так. Я б травы накосил, я бы баньку растопил, я б курей покормил, я бы пол в избе помыл. Ай, да ну его. Но все потом, не сейчас, а сейчас хочу в пляс, а сейчас хочу в пляс, а сейчас хочу в пляс, а сейчас хочу я в пляс, а сейчас хочу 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 я в пляс. Заломал бы крышу и зерно бы спрятал, да чтобы не съели мыши. Все потом, не сейчас, а сейчас хочу в пляс, а сейчас хочу в пляс, а сейчас хочу в пляс, а сейчас хочу я в пляс, а сейчас хочу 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 я в пляс. Ну или поле распахал за день, сено в сток закинул, из земли руками пень. Я бы лихо вынул, горы ловко бы раздвинул, реки вспять бы повернул, я бы ось земную сдвинул, ветер в поле передул. Но потом, не сейчас. А сейчас? А давайте сейчас хороводы крутить, а? О! Все в хоровод! Умеете хороводы крутить? Значит, хороводы, оно, знаете, дело полезно для костей, суставов, иммунитета, общего настроения и самочувствия. Смелее, смелее, не стесняйтесь, кто когда-либо раздумывал, вставать ли в хоровод или нет. Забудьте, вставайте. Ибо вот мы почему такие крепкие и сильные? Потому что постоянно хороводы крутим. Смелее, смелее, смелее. Вот, вот это я понимаю. Можете там свой между собойчик еще крутануть, не обязательно один хоровод крутить. Сколько угодно, кто хочет. Ох, красота. Готовы? Готовы? А сейчас хочу в пляс. А сейчас хочу в пляс. А сейчас хочу в пляс. А сейчас хочу я в пляс. А сейчас хочу в пляс. А сейчас хочу пляс, а сейчас хочу пляс, а сейчас хочу я пляс. Тарита-тарита!
сыграл славный хоровольщик. Молодцы, друг друг, похлопайте. Но у нас еще как бывает, ситуации какие. Ну, например, ох, бывает, на печи сижу, да и тут гости неждан, негаданно, а на меня они. Я на них гляжу, чую, что веселиться надо нам. Эх, балалапочку я заряжу, ох, да лапти надену, да на ноги. Ох, огонек в печи я развожу, ох, да гости вы, любы, дороги. Добрый молодец, красная девица, да медведя в берлоге я выйду. А пока он вылезает и ленится, за меня вы печку потопите. Топить за Феофан, мы будем рады. Топить за Феофан, топить за Феофан, топить за Феофан, за Феофана топить. Прощался время дивно, поплясались мы, да напелись, разбудили в окрестностях живость, да напились, да наелись, а на веселье деньгу не бегем, пособираться, когда дождите, провожу до берлоги медведя, ну а вы на печку топите. Топить за Феофана, топить за Феофана, топить за Феофана, мы будем рады. Топить за Феофана, топить за Феофана, топить за Феофана, за Феофана топить. Ну что, проверим, что крепче, пол здешний или лапти наши удалые, а? Медведь там, если что, ставки принимает. Как собрался лёд, да на пир лихой, много девок тут, как и мужичков, с ними Феофан класса много пнут, все уж рвутся в ляс, со скамей встают. Балалаечка заряжается, отодвинут стол, ай да в пляс народ,
заряжайте лапки! Готовы! Айда в пляс, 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 да так, чтоб лапти разбить, оп-о! Лапти разбить, оп-о! Эх, какой! Лапти разбить, оп-о! Крути, не ходи! Лапти разбить, оп-о! Эх, какой! Лапти разбить, оп-о! Да ты что на росте? Повелось скорбе, коли пляшет лёд, лапти озерке. Древне русской драга, родною землёй, лихой крытьё. Заряжён с лихвой. Готовы! Пляс люд счастной пошёл. Пляс, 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 да так, чтобы лапти разбить, оп-о! Лапти разбить, оп-о! Эх, какой! Лапти разбить, оп-о! Эх, крути, курчавенько! Лапти разбить, оп-о! Эх, какой! Лапти разбить, оп-о! Теперь давайте немножко голоса-то разомнем. Просто повторяйте за мной. Все элементарно. Сначала я вам руками покажу, потом вы. Готовы? Готовы? Я руками, значит, показываю, вы повторяете. Договорились? Ох, ну давайте попробуем. Вы! Фа-хан! Фе-о! Фа-хан! Фе-о! Фа-хан! Ежели ты крыть много учуял, ежели я трёх, ежели несет тебя в плясовую, а ежели сил забрабит, сие значит здесь. Здесь и сейчас будем с вами чудо делать. Чудеса. Чудо делается просто на первый взгляд. Я говорю «фе», вы повторяете «фе». Я говорю «о», вы повторяете «о». Я говорю «фан», вы повторяете «фен». Ну, не «фен», но «фан», да. Давайте попробуем. Я руками показываю. Давайте. Здесь «фе», «о», «фан»,
И нейромонах здесь фе. О, фан. И нейромонах здесь фе. О, фан. И нейромонах здесь фе. О, фан. И нейромонах. Вот не получилось. Не получилось. Давайте-ка попробуем все то же самое. Вот ровным счетом то же самое. Но во сколько там? Раз в 15. Даниил говорит, погромче. 15 самое. Сможете раз в 15 погромче то же самое? Я знаю, что сможете. Вы же меня не обманете. Эгегей! Собрались! Давай, Никодим, врубай шарманку. Здесь фе. О, фа. И нейромонах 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 здесь фе. О, фа. Напоследок предлагаю вам с неистовой силушкой, если таковая осталась силушка-то, предлагаю это самое, Никодим, если ты не против, предлагаю поле немного притоптать-то. Так с удовольствием. А вы слова песни знаете? Так давайте мы поиграем, а вы начнете споете, хорошо? Точно? Готовы? И место по... Притоптать!
природа может помогать, радости дары давать, дабы принять благодать, надо боль притоптать. И надо поле притоптать. Можно просто попадать, а там веселье утопать, надо поле притоптать. Если просто стоять, нельзя стоять, можно сделать заскучать, а нельзя скучать, там бедре задор поймать, а не задор. Надо поле притоптать. И надо поле притоптать. Притоптан ВКФ! Спасибо вам! Спасибо! Спасибо, люд честной! Ох, дивно было! Спасибо! Спасибо, люд честной! Спасибо! Спасибо!